Друзья, всем привет! Сегодня готовлю очень вкусные кейк-попсы. Это отличный вариант для тех, кто хочет украсить детский праздник, кэнди-бар или просто как десерт к чаю. Давайте готовить. В яйца всыпаю сахар и соль. Вымешиваю на высоких оборотах миксера до получения пышной яичной смеси. Все, яичную смесь сбил, вот такая она светлая и пышная. Далее при помощи мелкого сита просеиваю муку. Добавляю кукурузный крахмал, разрыхлитель и ванилин. Осторожно на низких оборотах миксера просто перемешиваю, чтобы получилось однородное бисквитное тесто. Все, долго вымешивать не нужно, как только сухие компоненты вмешались в яичную смесь и получилось тесто, необходимо остановиться. Обратите внимание, что вымешивал я под углом, это для того, чтобы насыщать тесто кислородом. То есть не ровно, а вот так. Таким образом тесто больше насыщается кислородом и оно меньше падает. Форму для выпекания с предварительно выстеленной пекарской бумагой я дополнительно смазываю борта сливочным маслом. Это делаю для того, чтобы при извлечении, как только бисквит выпечется, тесто не прилипало к самой форме, к бортам формы. Поэтому обязательно смазываем сливочным маслом. Выкладываю все тесто в форму. Форму с тестом убираю заранее разогретую до 160 градусов духовку на 30 минут. Готовность выпечки проверяйте деревянной шпажкой. После выпечки рекомендую оставить бисквит на решетке до полного остывания, а затем убрать в холодильник для охлаждения. Бисквит получается вот такой пышный и пористый. Для крема в мягкое масло добавляю всю сгущенку. Если масло из холодильника, просто уберите его ненадолго в микроволновку и подогрейте, и масло у вас размягчится. Масло со сгущенкой перемешиваю миксером. Друзья, ну вот крем готов, однородный. Я его вымешиваю буквально пару минут. Оставляю крем при комнатной температуре и затем занимаюсь бисквитом. Готовый бисквит необходимо раскрошить вот на такую крошку для приготовления кейк-попсов. Это отличный способ переработать бисквиты, если у вас остались бисквиты с какой-то выпечки, либо какие-то обрезки. Обрезки отлично сюда подойдут, то есть вы можете смешать в этот же бисквит, добавить то, что у вас сейчас есть в наличии. Например, от медового коржа или от какого-то другого. Точно так же в эту массу все размельчите, и оно все будет очень вкусно. Если вы добавляете дополнительно коржи, просто увеличьте немного больше крема, сделайте, прибавьте. И можно использовать любые остатки, которые у вас есть. Друзья, ну вот крошка готова. Всыпаю всю бисквитную крошку в крем. Осторожно перемешиваю миксером на низких оборотах. Друзья, руками собираем то, что не вымешалось, в такую однородную основу. Все. Теперь берем отсюда порцию, вот так вот, немножко разминаем и формируем шарик просто руками. Все, друзья, вот сформировал шарик и укладываю его на доску. Точно так же беру вторую порцию, приминаю ее и формирую шарик. Если у вас есть весы, воспользуйтесь весами, чтобы ваши пирожные были равномерно одинаковые по весу, по размеру. Если весов нет, то не обязательно, просто смотрите, чтобы на глаз более-менее совпадали. Друзья, ну вот накрутил кейк-попсы.
Убираю их пока в холодильник. И сейчас растоплю шоколад. Белый шоколад, который предварительно порубил ножом, растапливаю в микроволновой печи. Вы можете растопить просто на плите, либо на водяной бане. Шоколад растопил. Для нанизывания пирожных я буду использовать вот такие палочки специальные для кейк-попсов. Если нет таких палочек, вы можете использовать просто обычные шпажки. Шпажки, если берете, используйте потолще. Беру палочку, просто обмакиваю ее в шоколад, вот так. И, сейчас покажу, нанизываю просто на кейк-попс. И вот в таком виде оставляю на доске. Шоколад у меня хорошо растопленный. Когда нанизываете, до конца не нанизывайте. То есть палочка не должна ее протыкать полностью и не должна выходить сильно наружу. То есть они должны где-то в середине останавливаться. Потому что если вы зайдете слишком далеко, вы просто можете разломать свое пирожное. Будьте внимательны и где-то до середины старайтесь доводить палочку, но не глубже. Чуть дальше середины можно, но не глубже. Вместо белого шоколада можно использовать молочный или темный шоколад. То есть какой шоколад есть в наличии, такой используйте. Друзья, и вот в таком виде убираю кейк-попсы примерно на 30-40 минут для максимального замораживания. Для глазури в шоколад добавляю растительное масло и перемешиваю. Глазурь готова. Друзья, после заморозки холодный кейк-попс, он максимально должен быть замороженный, обмакиваю в теплую глазурь. Все, обмакнул, вот так, смотрите. Слегка его так прокручиваем, чтобы шоколад не стекал, да? И начинаю обсыпать. Обсыпку используйте любую, разницы нет, какая у вас есть. Не можно обязательно. даже кокосовую стружку. Вот, подсказывает, можно даже кокосовую стружку. Друзья, глазурь очень быстро остывает, поэтому не медлите. Прям быстро обсыпайте. Все. И кейк-попс готовый, просто вставляем в стаканчик. Друзья, ну вот кейк-попсы готовы. Сейчас попробую и скажу, какой по вкусу он получился. Коль, ты его немножко быстро покрути. Да. Вообще не крути. Или Вот нет? так, медленно, да. Друзья, кейк-попс готов. Сейчас попробую и скажу, какой по вкусу он получился. Очень вкусно. Прям очень вкусный. Ну, что сказать еще, очень вкусный. Понравится и детям, и взрослым, всем понравится. Так что готовьте. И не пожалеете. Вкуснятина. Я вот эту начинку пробовала, она вкусно получается. Именно классический бисквит вот с этим кремом. Вкусно, да? Ага. Да, прям очень. Великолепный вкус. Друзья, спасибо, что смотрите мой канал, ставьте лайки, пишите комментарии и увидимся в следующем видео.